Чихание и выпадение глазных яблок. Вот суть. Если ты чихнешь с открытыми глазами, твои глазные яблоки выскочат из глазниц и покатятся по полу, собирая грязь. Несмотря на свои сомнения, Джейми первый занимает место для опыта. Чтобы вызвать чихание, Адам применяет хорошо известную тактику. Немного перца к носу. Возможно, это приведет к выпадению глаз. Эрец вызывает у меня кашель вместо чихания. Но, к сожалению, появилась проблема. Глаза закрыты. Он потерял концентрацию. Теперь моя очередь. Начинаем. Так же, как и Джейми, Адам вдыхает перец. В момент чихания глаза Адама были закрыты. Он открыл их потом. Я собираюсь закрепить веки. Так. Камера подтвердила, что глаза Адама были открыты во время обоих чихов, и выпадения глаз не произошло.